Daragie друзья, меня зовут Амань, я живу в Индонезии. Добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться, мы совершаем ошибки. Сегодня это, это субботу, и это хорошо день. И вот, как я сказал, я сделал эти видео для говорить просто языка русского, пока я говорю хорошо на этот язык. Напишите мне на комментариях, потому что я сделал большие ошибки, но это ви, что мы сказать мне, как я сделает для сделать прогрессию. И вот сегодня это хороший день, и тоже у меня нет ревизия для моего видео. И вот я сделал сегодня просто говорит, как задание день. И вот как задание день. Потому что нет Wi-Fi на дома, и вот я сделал очень трудно на видео. Я сделаю видео, но это очень трудно. Это очень трудно. И тоже, когда я делаю видео, я найти большая проблема. Пример, я сделал видео, и когда я нужно в языке французский lancer la vidéo на YouTube, ou я найти это очень трудно, потому что Wi-Fi это неплохо. И вот я думаю, что я в языке французский je veux faire une autre recommandation de Wi-Fi. И вот это просто говорит на языке русском. И вот сегодня это день, день 17 видео, 17 день, 17 день, что я сделал видео, где говорит просто языка русского. И вот мне нужно сделать прогрессию. И вот сегодня я делаю ошибки, но завтра я буду делать хорошо прогрессию. И вот это вы сказать мне на комментариях, твой фантазия, это хорошо идея, это не хорошо идея, или тоже это очень трудно, или это не трудно. И вот потому что на языке русском у нет я не найти другой метод для говорить. И вот потому что у меня много аппликаций, и тоже у меня много книг. Пример это
Это моя привой книги, это моя третьей книги, что я покупаю на либрерии. Я покупал на либрерии. Для читать. И вот это очень трудно, потому что как он пишет, как он пишется, это очень трудно. Это очень трудно. Его, его, его зовут Алибаба Сорок Разбонит. Алибаба Сорок Разбонит. И вот мои привори книги это книги для курса, когда я начал говорить язык русский, но я не на школе, я не был на школе, но я говорю язык русский просто, и я покупаю эту книгу, это два книга, я сделать задание на дома. И вот когда я иду на школу, он дай мне это хорошо книга. Тоже всю книгу это хорошо, но здесь это хорошо книга. Потому что она помоги меня. Она помогала мне. Очень помогала мне. И вот это не трудно, но мы хотим сделать прогрессия, ревизия и так далее. И вот добро пожаловать в мой канал, если мы хотим учиться. Мы совершаем ошибки. И не забыли написать мне на комментариях и сказать мне, где мои ошибки или тоже где моя прогрессия. И вот кликать на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И тоже нужно сказать спасибо, до свидания, пока и поехали.